Сделаю гардероб стеклянным, так внушительнее будет. Куплю распашные МДФ шкафы, на них даже пыли не видно. Коврик положу пушистый, с ворсом, дочке точно понравится. А я хочу, чтобы у меня работал робот-пылесос, поэтому у меня коврик с низким ворсом. Да, у меня зеркало на всю стену ванной, и что к раковине примыкает. А я сказала мужу повесить зеркало повыше, бесит постоянно заляпанное водой зеркало. На черной мебели видна пыль, поэтому я возьму белую. Я возьму серую, на ней ничего не видно. И под цвет кота подходит. Делаю ремонт бюджетнее. Зачем гнаться за трендами? А я сделаю трендовые решения без лишних затрат. Хочешь также? Забирай наш полезный файл. Как? Читай в описании. Да,